Ну что, многоуважаемые скептики и оптимисты, вот это полетит или нет? Пробуем. Вообще идея сделать управление поворотом хвостовой балки в районе хвостового оперения появилась не на ровном месте. Очень много народу эти пеналеты накупило, и появились вопросы, как приспособить электронику от дешевых РУ моделек, там где только руль направления, руль высоты. И вообще, хватит ли хвостового оперения для того, чтобы управлять этой моделькой. То, что на форумах холивары целые развернуты о том, как правильно делать элероны, как хватает ли оперения, это просто отдельная песня, не буду ничего по этому поводу комментировать. Ну и в качестве ответа решил сделать вот такую вот модельку, отчасти чудную, отчасти какую-то поперек логики, но тем не менее. Для того, чтобы хвостовая балка поворачивалась, для того, чтобы она могла гнуться, я сделал надрезы по горизонтальной части и по вертикальной части, для того, чтобы уменьшить плотность материала и, соответственно, сделать так, чтобы сервоприводу хватало мощности на изгибание материала. С порезкой балки ничего сложного. Вырезы нужны больше для того, чтобы гибким было именно нужное место. То есть, чтобы балка гнулась не целиком, а ровно в положенном месте, там, где мне надо изгибать ее, чтобы она была более гибкая. Вырезы делаются глубины произвольной. Те, которые у меня, там буквально полсантиметра, их достаточно для того, чтобы 9-граммовая серва справлялась. Если сервы более слабые, то надо делать, соответственно, вот эти вырезы глубже. Вот такая получается штука. Немножко материал надо разработать, потому что он сам по себе довольно плотный и жесткий. Под фонарем у нас имеется два шарика. Эти шарики по массе своей очень похожи на массу сервопривода 9-граммового. То есть фактически два сервопривода как раз будут равняться массе шарика. Для пробы я взял на весы, бросил. Разница там составила 1 грамм или что-то такое. Примерив, где будет стоять сервопривод, взял скальпель и все это дело вырезал для того, чтобы организовать посадочные места для сервоприводов. Для сервоприводов и, в принципе, для размещения батарейки, аккумулятора и приемничка. Один сервопривод поместим ближе к крылу, второй сервопривод станет в носовую часть. Вот примерно так размещается. Ставим качалочку. Теперь из ватной палочки, точнее из ее основы, сделаем боудены. Сервоприводы расположены гораздо выше, чем хвостовая балка. Соответственно, нужно опустить управляющий тросик, шнур, который будет тянуть. Нужно опустить чуть-чуть ниже. Вот таким образом располагаем, примерно намечаем и скальпелем делаем надрез. В этот надрез с помощью отвертки либо другого твердого предмета запихиваем трубочку, боуден, и слегка фиксируем суперклеем. Повторяем то же самое на второй стороне, и у нас получается размещение для того, чтобы протянуть нормально управляющие тросики. Теперь берем шпажку, их еще зовут шашлычками, отрезаем от нее кусочек, который будет примерно на 1 см шире с одной стороны и с другой стороны от фюзеляжа, в том месте, где она будет установлена. Пропиливаем канавочки под тросик, для того, чтобы он не соскальзывал. Оставшуюся часть шпажки затачиваем очень остро. Материал плохо прокалывается, приходится приложить усилия. Прокалываем и вслед за той шпажкой, которая острая, продеваем нашу шпажку, которая с надрезами. И, собственно, все. Это будет наши так называемые кабанчики, если их можно так назвать. В качестве шнура использую рыболовную плетенку. Она практически не имеет растягивания.
очень хорошо вяжется в узлы и не развязывается. Достаточно хороший материал для этих вещей. Вяжем узелок, накидываем на нашу шпажку, продеваем в боуден и протягиваем до сервопривода. На сервоприводе тоже все просто. Натягиваем так, чтобы была натянута основная часть шнура. И когда шнур будет натянут, фиксируем его зубочисткой. Это временно, пока клей не применяем. Подключаем к сервоприводу сервотестер и пробуем. Опа! Отличненько. Мощности сервопривода хватает для того, чтобы повернуть хвостовое оперение. Весь процесс не снимал. И так понятно дальше, в принципе, два сервопривода. Тот, который ближе к крылу, управляет горизонтальным поворотом. Тот и боудены, которые мы уже сделали раньше, проложили вот здесь шнурочек, хорошо видно. И та, которая управляет вертикальным, входит в свои такие же точно же трубочки от ушной палочки, но только они выведены с помощью шпажки острой, проколоты и выведены одна на нижнюю сторону и, соответственно, пошло на нижнюю шпажку, а вторая на верхнюю сторону и, соответственно, пошло к хвостовому оперению. Аналогично тому, как сделано правое-левое, только не надрезами укладывалось, а прокалывалось. Вот так вот двигается наше хвостовое оперение. Это и будет то, как управляется модель. Поэтому и назвал ее вертихвосткой, не просто так. Выбрал хороший денек с отличным ветром с востока. Солнце ярковато, конечно, было, но тем не менее. Вышел на склон и проверил, как будет летать эта моделька. От себя добавлю еще, чтобы пришлось добавить немножко V-крыла. То есть вот сейчас не видно, к сожалению, но я чуть-чуть подгибал крылья вверх. Для того, чтобы добавить устойчивости модельки. Бросил и сделал один кружок. Сразу стало понятно, что расходов даже слишком много. То есть управление слишком резкое. Поэтому я развернул ее, посадил себе под ноги. И, в общем-то, моделька управляется. Отлично управляется. Впоследствии немножко сбавил расходов, и она стала слушаться даже еще лучше. Конечно же, крутить бочки на ней не получится, потому что нет элеронов, а оперения недостаточно. Но модель отлично слушается и, в принципе, позволяет полетать, покружить в флопе. Одна особенность очень серьезная у этой модельки. При рулении хвостом, наверное, так поведет себя любая такая маленькая модель. При потере скорости, как и любой планер, она начинает сыпаться. То есть фактически сразу теряет высоту и падает. Но из-за отсутствия элерона вытащить из штопора уже не получится. Поэтому моделька получается сразу такой достаточно острой спиралью. Начинает закручиваться, вот сейчас будет видно. И уходить, соответственно, в штопоре вниз. Хотя, впрочем, на самом-то деле моделька падений не боится совсем. То есть материал такой прочный и, в принципе, все соединения достаточно прочные. Поэтому не приходится бояться за то, что модель будет повреждена. То есть, я думаю, такой модельки хватит достаточно надолго для того, чтобы можно было спокойно летать. По поводу прочности самолетика, сейчас вот видите на экране тот самолетик, который постоянные зрители канала помнят, еще в 2017 году я сделал самый первый такой самолетик. Еще в те времена, когда эти самолетики, металлочки эти маленькие, совсем были у нас еще неизвестны. С тех пор на этом самолете заменена только одна серва, а так в принципе летает все тот же самолетик и отлично меня радует. Это
к слову о том, насколько прочные модели эти и насколько они не боятся крашей. Вот старший брат его, я его зову старшим, потому что он просто больше. На самом деле он был сделан позже, но фактически это аналогичный самолет, просто больше размахом. И вот по ссылочке, которая вверху по подсказке, можете посмотреть больше информации о нем, как он сделан и все остальное. Но вернемся к герою нашего видео. Вертихвостка сравнительно неплохо летает, но на самом деле я не посоветовал бы такую схему начинающим пилотам. Уж слишком капризная и довольно резкая в управлении. Для руления хвостовым оперением, в принципе, оно должно быть гораздо развитее. По примеру DLG планера, вот подсказочка, по которой можно посмотреть, о чем я говорю. DLG планера отлично управляются хвостовым оперением, но там оно гораздо более развито, имеет большую площадь и рулевую, и площадь стабилизатора и киля. Ну вот, собственно, и все. Какой вывод из этого видео? Ребят, видео сделано не для того, чтобы вы смотрели, как надо строить модель. Нет. Это не самый лучший пример того, как строятся модели. Но это пример того, что модель плохая та, которую вы не построили и которую летать не заставили. Любой ваш, как говорится, любая идея, которую вы в голове у себя родили, заслуживает того, чтобы вы взяли и попробовали воплотить ее в жизнь. А воплотив ее в жизнь, вы уже либо получите опыт, что так, например, делать нельзя или не получится, либо получите совершенно невероятную вот такую вот модельку, как в моем случае. Абсолютно абсурдная, но в то же время летающая. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Буду рад вашим комментариям и вопросам. Всем пока.